Ну вот мы приехали, сделали проверочных несколько лунок. Ребята остались. Пока тишина. Было пару хороших поклевок. По поклевкам видно, что сорога, но пока безрезультативно. Я решил пройтись дальше. Тропа есть, к сожалению, потому что значит, что омут разбурен. И этот омут уже был разбурен. И судя по тычкам, посмотрите, какой дятел красивый сидит. Полетел, красавец. Река вся в промоинах. Поэтому нужно идти до омута. Здесь омут недалеко. Опа. Опа. Чтоб нас снегом не засыпало. Чуть по чуть надо пройтись. Все заснежило уже у нас. Сегодня потепление. Такая красота. Да, я уже вижу, что весь омут разбурен. Уже вижу. К сожалению, ночью не добрались мы вовремя. Пришлось нам немножко переночевать в другом месте. Фух. Вот такая у нас тут красота. Буду сейчас пробовать. Небольшая мормышка. Красная опарыш. Будем пробовать сорожку ловить. Имеем желание сегодня по сороге отработать. Чебак здесь есть неплохой. Вообще по белой рыбе здесь, в принципе, интересно проводить рыбалки. Пока у нас не особо есть чем похвастаться. Со всей мелочевкой. Такую коту даже брать не буду.
только-только нашли место, где более или менее вроде клев есть. Идем, может, что-нибудь покрупнее подойдет. Немного прикормились, перевязали мормышки на более мелкие, потому что сегодня на крупные мормышки абсолютная тишина, либо очень какие-то редкие подтычки. Только перевязались на более мелкие мормышки. Клев активизировался, но пока без трофеев. Пока коту. Пока весь улов коту. Вот такая некрупная белая рыбица. Попались вот более или менее бедолаги покушенные щуками. Получше. Вот хороший. Посмотрите, какой красавец. Ельчик. Здесь ельчик бойкий. Потихоньку рыбачим. Там у нас лагерь на высоком берегу. Скоро костерок будет, обед. Экшен. В прямом эфире поклевку издалека увидел. Не знаю, успею или нет сработать по ней. Не успел отработать. Ё-моё, как обидно. Клевала очень выразительно. Не знаю, повторить сейчас или нет. Очень жаль, что не успел. Очень жаль. Опа. В прямом эфире. Ничего не выставил камеру. Класс. Ой, как борется, а. Надеюсь, вам слышен этот звук натянутой лески. Непередаваемые ощущения. Гуляем. Ну, весьма активно. Весьма активно. Ой, это хорошо, это хорошо. Ой, какая красота. Наверное, буду смотреть ролик и буду сам себе завидовать. Сидя дома. Чуть покрупнее мормышку. Может понравится
интересно, что я так понимаю, там леску неправильно намотали. В темноте мотали леску и намотали. Ой-ой-ой. Какая красавица подошла. Какая красавица. Что-то у меня с показыванием рыб не очень получается. Красавица. Приятная. Две удочки поставил только ради того, чтобы был экшен. Активная рыбалка на две удочки. Не из жадности. Не из жадности. Посмотрим, получится. Нет, рыбачить на две удочки. О, хорошая сорога была. Какая хорошая. Левой рукой не получается все. В итоге, видите, не могу поймать ни на одну. Недаром, говорится, за двумя зайцами погонишься. Ни одного не поймаешь. Смотрите. Видите, в итоге клюет уже надо на вторую удочку. В итоге нужно успевать. Ай, сорожка какая. Чем мне нравится сорога, тем, что по характеру поклевки сразу можно увидеть, что-то интересное клюет или мелочевка. Тут мелочевка долбила. Как заглотила бедолага. Куда ты так? Сильно заглотила очень. Дошел до такого красивого места. Река делает поворот. Очень такое пейзажное место. Погода сегодня нас порадовала. Ну и в целом было все замечательно. Вот мы ушли в лагерь. Оставили снасти здесь. Дали лункам постоять, прикормки поработать, опуститься. И вот видите, какой результат. Сорожка подошла. Эта мелочевка бьет в ход. Ходом идет и бьет. Кто-то сел. Ой-ой-ой. Кто-то сел. Не дал опуститься даже удочки. Тут мелочевкой продолжает долбить. Эксперимент на две удочки у нас.
Смешной, конечно, эксперимент. Ой, какая красавица. Какая красавица. Какая красавица. Посмотрите. Просто посмотрите. Какой прекрасный активный клев. Звук какой. Ставим, пока что потомилось, первый слой. Креветочки на рыбалочке на зимней. Ай, песня. Ай, песня. Цветочники аргентинские. Ай, красота какая. Клев, но в целях эксперимента можно их попробовать. Лунки не расчистили, все вокруг цепляется. Слишком лениво мы сегодня идемся, потому что толком не поспали в машине втроем. Было не очень удобно. Вот это что-то. Ох, какая красота. Какая же красота. Попробую сходить за другой удочкой, с более крупной мормышкой. Ой, какая самушка. Как же она красиво выложила. Одно удовольствие наблюдать за такими поклевками. Одно удовольствие. Красавица. И несмотря на перепад температуры, клев был весьма активный. Нас это порадовало. Отработала прикормка замечательно. То есть мы искали места, нашли более перспективное место по рельефу дна, то есть перепад глубины, свал небольшой, и проклевалась небольшая сорога, так через одну, наверное. Я закормился, и это дало свои результаты. Через 10-15 минут начался активный клев, и потом, поддерживая, так скажем, пятно прикормки, постоянно немного подсыпая, мы смогли активизировать рыбу и добиться желаемого результата.